Доброе время, Дмитрий. Вот выбрал я время, снег не идет, работы нету. Ну я снег тут чищу. И бесплатно. Ну это ладно. Дошли у меня ноги вот до регулировки третьего цилиндра на ТНВД. Тут основной геморрой в чем? Когда скидываешь газ, это вот происходит вот так. Ну я тут уже поправил. Ну короче, планка отходит в сторону коробки, и толкатель третьего цилиндра бьется в корпус и сбивается регулировка. Ну, в прошлом видосе я показывал, что переливал третий цилиндр, из-за этого стук и неравномерность работы. Ну, соответственно, я сделал таким образом: вот отодвинул полностью планку, ставил туда щуп между толкателем третьего цилиндра и корпусом, предварительно замерив все вот эти расстояния. Вот это, ну и между этим и этим. Все их выставил одинаково. Сейчас видно, что не упирается. И геморрой такой же самый остался. То есть третий цилиндр тоже, ну, также один в один все переливает, только вся эта группа сдвинулась в сторону радиатора. Сейчас вот уменьшу на 0,2 миллиметра примерно. Ну, я из опыта уже, в смысле, увеличу вот это расстояние, уменьшу подачу на третьем, ну, примерно на 0,2 миллиметра. Вот, для этого снимаем подкачку. Нужно обратить внимание, чтобы пружину вот эту не потерять. Она бывает прилипает к этой пипке, падает. Если не знаешь, что она там стоит, то ее не ищешь. Такие дела. Ну и в первый раз, когда снимал крышки, я на многих ТНВД, нужно по отвертке стучать, откручивать. Она закручивается, там ударная отвертка не нужна. Ну просто так хрен открутишь. Ну вот меряем расстояние вот это. Нужно померить несколько раз. Вот, найти положение, где хотя бы там 3-4 раза одно и то же показание показал штангенциркуль. Ну и соответственно после регулировок тоже раз 5-6 нужно проверять, там что он нарегулировал, потому что эти кривые корпуса, и нужно проверять, чтобы не загнать там третий цилиндр, чтобы вообще не отключить подачу топлива. Ну вот я намерил 3,456, увеличу на 0,2, то есть уменьшу подачу на третьем цилиндре, поставлю 34,7. Ну вот отрегулирую я 3,4,7. Каждый раз нужно проверять ход рейки, потому что если вот этот винт, ну и не нажимать очень сильно на винт, когда кручу, потому что планка чуть сдвигается и винт упирается, ну, в корпус сзади, и рейку клинит. Ну, в общем-то, и все нюансы. Если рейку подклинивать, нужно полностью вывернуть винт и пару ниток резьбы отрезать. Винты, кстати, черные, но металл говно. Ну да, вот еще полез в ТНВД. Наработка сейчас где-то 550 часов, но мотор отработал уже 100 часов. Вот потек рулевой цилиндр. В принципе, нормально. 550 часов, блядь, цилиндр на замену. Я крышку не закрывал, поставил подкачку. Сейчас проверю, как работает мотор. Да, еще нюанс какого рода: если подкачку сильно прикручивать, а несколько раз под ней стоит шайба медная, которая плющится, и подкачку потом хрен закрутишь, и шайбу от эту хрен выковыришь. Так что так, прикрутили более-менее. Ну вот, завел. Вот это вот плавание оборотов пропало. Стук, хрюков никаких нет. Сейчас подкачку откручу, прикручу крышку, и все. Спасибо. Да, вот еще хотел бы добавить. Ну, не все знают про эту фишку. Сзади ТНВД есть колпачок под ключ на 10. Его откручиваем. Ослабляем вот эту контрагайку на шпильке. Это у кого мало, ну, недостаточно тяги на двигателе. И шпильку, если вкручивать в ТНВД,
то увеличится подача топлива. Вот, но я отрегулировал каким образом, что при 1500 оборотах двигателя, если даешь газу, ну газ в пол, то слегка черным дымом, ну слегка совсем как бы чернит. Ну и тяги добавилось полмотора, минимум, как бы не целый. Спасибо еще раз.